Василёчек, ты моя красоточка. Да. Моя девочка любимая. У Софишки тоже уже такие волосики отросли. Моя девочка немножко подпростыла, что ли. Насморк, вот лежит, отдыхает, мультики смотрит. Моя сладкая. У тебя целых две соски, да? Вторая запасная, да? Моя сладкая. Смотрит вот на Ютубе детскую передачу. А Софишка что у нас тут рисует? Кого разукрашиваешь, дочер? Кто это? Мышка, да, дочер? Кто это? Прохлады ветров, когда ты рядом со мной, когда ты рядом со мной. Бейлис мой любимый, это я привезла из Турции, Дьюти Фри, Джеймисон, Асти Мартини, Виски Дьюэрс. Это означает, муж получил зарплату, креветки, кальмар, красная рыба, Джим Бим, шампанское, Мандора, Роуз. Еще бутылочка Джим Бим, вискарик мы любим. Короче, мы по полной готовы к Новому году! Знаешь, ты молодец. Не останавливаешься на достигнутом и продолжаешь идти вперед. Однажды ты скажешь: все было непросто, нелегко, но у меня все получилось. Ухаживать некогда. Вы привлекательны. Я чертовски привлекателен. Чего зря время терять? В полночь жду. Это мать и отец. И пока они есть, мы летаем. Но очень тяжело летать с одним крылом, а тем более идти пешком. Дай Бог, чтобы все дольше летали на двух крыльях. Дорогой муж подарил мне мои любимые розы. Спасибо, мой зайчик. Любимая, будь всегда счастлива, я тебя люблю. Ты мой хороший. Это мамочка, поздравь нашу. Праздником же. Мама, будь всегда здорова и счастлива. У нее то солнышко. Я тебя люблю, скажи. Мама, я тебя люблю. Да ты моя зайка. Я самая красивая. Я тебя поцелую. Мама, ты самая красивая. Да? Да. Спасибо, моя девочка любимая. Молодец. Молодец, моя умница. Софишка у нас уснула. Мамочку тоже сегодня с утра поздравили вдвоем, да? Моя девочка любимая лежит, отдыхает. Мой котеночек. Что такое вот у нас 1 декабря? Первый день зимы. И мы все в спячку. И вообще тут, конечно, в Москве я не очень люблю зиму. Мне все время хочется спать. Хочется снова уезжать в теплые края. Да, Василек? Дочер, иди ко мне. Иди к мамочке. Иди сюда, котеночек. Аккуратненько, осторожненько. Доча. Говорю, осторожненько, Василек. Здесь еще Софишка лежит. Моя девочка любимая. Мой котеночек.
Да, что там получилось? Такое же, что ли, сделала? Да. Только другим цветом, да, разукрасила? А вот это вот так. Ага, вижу, кто тут нарисован? Пони. Еще пони, да? Помыла волосики Васильку. Она красотка, такие уже волосики длинные. Красивые. Блестящие, красивые. Доченька, выпрями спинку.